Так, сегодня видео будет посвящено передним продольным рычагам на Nissan Skyline R31. Вот снял я два передних рычага. Что я имею? Это правый рычаг, он нормальный. Вот эта вот шайба мертво сидит, она и должна упор быть в этот шток. Вот. Ну а сюда одевается комплект резинок и крепится болтами, гайками. А вот правая. А видите, что с правой получилось? Видите, как шайбу развальцевала. И вот она просто одевается сюда, одевается, уходит. И все. И все. И туда резинки идут. Вот поэтому у меня поперечный рычаг и стянуло с сайлентблоком. Что получается? Колесо попадает в яму или в какое-то препятствие, ударяется о препятствие, сила передается на поперечный рычаг, на поперечный рычаг, а этот рычаг крепится к тому рычагу. Вот так он стоит. Вот тут рычаг, вот он к рычагу крепится. А так как кольцо слетело, упора нету, там упор стоит, и этот рычаг передает силу сюда. И слез рычаг сайлентблока. Вот и вся причина. Вот и вся причина. Что теперь делать? Где? Я тут таких запчастей на Skyline у себя в Донбассе не найду. Значит, первый вариант. Завальцевать обратно, да? Вот это что развальцовано и порвано. Но я покуда завальцую, половина у меня отломается. Потом проварить с одной стороны и с другой стороны. И болгаркой зачистить. Ну, сварка не будет держать. Удары очень сильные, не будет держать сварка. Я так думаю. Думаю, не стоит овчинка выделки. Вот я решил так сделать. Я сейчас ее завальцую обратно, чтобы она не болталась на валу. Вон она как болтается. Она не должна, она должна мертво сидеть на валу. Ну, сюда поставлю вот такую шайбу. Вот она будет шайбой стоять упор. Это одену на нее. А тут резинка. Ну и что она толще? Ну просто гайка будет меньше заворачиваться, да и все. Резинки тоже изношенные. Это вот еще более-менее резинка. Там резинки убитые. Буду лепить что-то. Ну, резинка играет там чисто роль демпфера всего лишь. Ну, не будет хватать, у меня есть резина хорошая. МБС, масло бензиностойкое. Ну, нарежу колечки, подберу. Ну, вот такой вариант. Вот такой вариант. Шайба будет нормально стоять. И будет она стоять тут мертво. Вот так вот. Блин, тут даже развальцевала и резинка не налазит. Ну, сейчас буду завальцовывать. Вот такая вот петрушка. Короче, решил я капитально заняться своей машиной. А я думаю, что у меня так стучит? Вон оно что стучит. Рычаг поперечный, там металл об металл стучит. Угу. Вот такие вот дела. Так, ладно, все, пока заканчиваю.